Вечер вы 21 час вечера. Ну что ж, посмотрю телевизор. Скажи, Ксюша королева пранков. Ксюша навернула ракурс. Сказала маме, черт возьми, бледно-белые розы тронута, в бледно-белом свете тонут города. Марио, ложись спать! Хорошо, Луиджи. Спокойной ночи, Марио! И тебе спокойной ночи, Луиджи. Ох, выспался отлично. Ой, кажется, сейчас чихну. Кажется, опять чихну. Да что ж такое, почему опять чихаю? Марио, ты чего расчихался? Луиджи, я сам. Не знаю. Ой, нет, опять. Будь здоров, Марио! Может, померишь температуру? Хорошо, Луиджи. Мама Мия, температура 38,8. Чё-то мне жарко немного. Мне надо как-то остыть. Пойдем на кухню есть что-нибудь холодненького. Луиджи, можно я посмотрю видео с лайки? Можно, Марио? Вот, Марио, как ты просил, бабл-ти клубничный! Эй, Марио, надеюсь, ты перестанешь чихать. Надеюсь, да, Луиджи. Ой, кажется, опять чихну. Короче, пошли на улицу. Хорошо, Луиджи. Привет, ребята. Привет, Марио, привет, Луиджи. Будь здоров, здоров, Марио! Ребята, короче, Марио с утра начал чихать. Идея надо рот перекрывать, когда чихайте. Ага, теперь понял часы Первого канала.